Привет, с вами Нерди, и сегодня я вам покажу камин. К сожалению, демонстрации не будет. Вот только запланировал снимать и сразу буду снимать. Так, что мы делаем? Делаем вот такую вот кабинку. Делаем вот так вот. Так не делаем. Вот так вот. Тут ставим блок. Тут копаем вниз. Тут тоже копаем. Сейчас. Вот так вот. Ставим там липкий поршень. Так, один. Липкий поршень, на него адский камень. Вот. Ставим сюда. Сюда редстоун. Так, сейчас. Сюда красный факел. Мне тоже не нравится. Сюда вот красный факел. И вот так вот редстоун проводим. Ставим мы вот сюда вот. Ставим мы вот сюда вот блок. Сейчас. Ой, не блок, а рычаг. И фаербол. Огненные шары. Это нам не понадобится. Сзади обходим и кладем. Все. Механизм готов. Вот. Каминчик. Сейчас сделаем декор. Мне очень нравится вот такой вот декорчик. Все. Механизм очень компактный. Все хорошо. Выключаем. На этом все. С вами был Нерди. И подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.